Украинская военная разведка обрела свой новый официальный символ. Эмблема с совой, пронзающей мечом Россию, попала в объективы камер во время посещения Порошенко штаб-квартиры ведомства, где глава государства представил коллектив нового шефа Василия Бурбу. На фото, размещенном на президентском сайте, видно, как недремлющая сова нависла над картой мира. Чтобы уже было совсем понятно, куда именно она нацелилась, Россия выделена более темным цветом. Причем выбран такой ракурс, что за спиной хищника просматривается Америка. Геральдическую композицию на фоне национального флага авторы украсили крылатым латинским изречением «Мудрый будет властвовать над звездами». Венчает эмблему еще одна надпись «Украина превыше всего». Напрашивается прямая аналогия с первой строкой гимна нацистской Германии. Разница только в названии страны.